Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Однажды пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, спросил сподвижников: «Вы знаете, что такое гибат, то есть злословие?» Они ответили: «Аллах и его посланник знают лучше». Он сказал: «Это если ты говоришь о своем брате нечто, что ему неприятно». Кто-то спросил: «А если то, что я говорю, правда?» Тогда пророк, алейхиссаляту вассалям, ответил: «Если это правда, то это злословие. Если же это неправда, то ты оклеветал его». Передал Муслим. Многие из нас, не имея знаний и основываясь на своем опыте и интуиции, с легкостью выявляют грехи своих обидчиков, просто так или из-за личных обид, дабы оправдать себя. Рассказывают об этом своим близким, друзьям, знакомым, даже если их не спрашивают об этом, даже не понимая, а может и понимая, что они могут быть неправы. Ведь это качество человека является худшим грехом, даже чем прелюбодей, пьяница или вор, поскольку они сеют раздор среди людей, вследствие чего даже самые близкие люди, соседи, родственники, друзья могут стать смертельными врагами. А теперь давайте узнаем подробнее, что об этом говорят ученые. Дорогие братья и сестры, если вы хотите как-то поддержать нас, то поставьте свой щедрый лайк, подпишитесь на канал Ислам ТВ и нажмите на колокольчик. Этого будет достаточно. Во-первых, дурное предположение о мусульманине – один из тяжких и скрытых грехов. Всевышний Аллах об этом говорит. Давайте послушаем смысловой перевод. «Оставьте явные грехи и скрытые». Сура Аль-Анам, аят 120. Совершение грехов – одна из причин заболевания сердца. Об этом Аллах в Коране говорит, смысловой перевод. «В тот день ни одному человеку не помогут его богатство или сыновья, а поможет только здоровое, чистое сердце от многобожия и лицемерия». Сура Шуара, аяты 88-89. Человек, подозревающий других в дурном, порицаем намного больше, чем прелюбодей, пьяница или вор, поскольку его греховная привычка не отходит от него, в отличие от тех грешников, которые грешат органами. Они, то есть грехи органами, сравнительно коротки и стираются искренним раскаянием, то есть просьбой к Аллаху о прощении за них и совершением благих поступков. Ибн Мурдавайх и Ибн Ан-Наджар в своем тарихе приводят хадис от Айши, разиаллаху анхум. Кто подумает плохо о своем брате по вере, тот подумал плохо о своем Господе, ведь Аллах в Коране говорит, смысловой перевод: «О те, которые уверовали, остерегайтесь домыслов, подозрений». Сура Аль-Худжурат, аят 12. А Ибн Куддама Аль-Магдиси, да смилуется над ним Аллах, в Мухтасару Минхаджиль Касидин пишет: «Нельзя тебе подозревать мусульманина в плохом, кроме как в случае, когда тебе что-то стало известным или его поступок не поддается никакому объяснению. Если тебя о брате по вере поведал доверенный, и твое сердце склонилось поверить сказанному им, на тебе не будет греха, поскольку если ты обвинишь его во лжи, будешь тем, кто подумал плохо о нем, то есть рассказавшим. То есть тебе нельзя думать об одном хорошо, а о другом плохо. Напротив, в этой ситуации тебе следует разузнать, есть ли между ними обоими вражда или зависть. Так можно будет рассеять подозрения. Во-первых, когда у тебя в голове появится плохая мысль о мусульманине, тебе следует проявлять заботу о нем и сделать ему хорошее дуа. Это разгневает шайтана и отдалит его от тебя. И он не сможет подбрасывать тебе дурное о твоем брате по вере из опасений, что ты позаботишься о нем и сделаешь для него хорошее дуа. Кстати, если кто-то из вас делает дуа в таких ситуациях, то поделитесь с нами, напишите об этом в комментариях. Думаю, многим будет полезно знать, как и что говорит в таких ситуациях. Если ты уверенно знаешь о чьей-либо ошибке или грехе, сделай ему наставление наедине. Ты должен знать, что один из плодов домыслов и подозрений является слежка. Сердце человека не довольствуется подозрением, оно желает узнать истину и начинает шпионить, а это запрещено в исламе.
поскольку оно приводит к разоблачению тайны личной жизни мусульманина. Во-вторых, шпионство в основе своей является грехом, ибо Аллах в Коране говорит, смысловой перевод: «Не следите за людьми, чтобы узнать об их ошибках». Сура Аль-Худжурат, аят 12. Об этом более подробнее сказано в хадисе пророка, алейхиссаляту вассалям. В изречении посланника Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказано: «О люди, кто уверовал языком, но при этом иман не дошел до их сердца, не наносите вреда мусульманам, не упрекайте их, не выискивайте их ошибки, ибо Аллах будет выискивать ошибки того, кто будет выискивать ошибки своего брата по вере. А чьи ошибки станет выискивать Аллах, того Он опозорит, даже если его ошибки, грехи, будут сокрыты внутри его дома». Хадис передал имам ат-Тирмизи от Ибн Умара, рази Аллаху анху. Да убережет нас Всевышний Аллах от того, чем Он недоволен. Скажите «Аминь». Моей обязанностью перед Всевышним было последовательно изложить вам мнение ученых исламского богословия по данному вопросу. Что же касается того, как вам поступить в практическом плане, в немалой степени решать вам самим. И то, что вы досмотрели это видео до конца, я очень вам благодарен. И если вы напишите об этом под этим видео, мне приятно об этом будет знать. И да благословит Аллах нашего пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, и его сподвижников, и его семейства. Да хранит вас Аллах, дорогие подписчики. До новых встреч. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.